Добрый день, меня зовут Юлия Сайфан, я художник. Я хочу вам сегодня показать свои работы примерно с апреля месяца. Здесь у меня 2 скетчбука. Рассказать о материалах, естественно, которые я использовала в этих скетчбуках. Если вам интересна эта тема, оставайтесь, я буду рада. Итак, скетчбуки нестандартного размера, они больше, чем А4. Этот шире даже, чем этот. Это американские размеры, они не идут как чертежные размеры А3, А4, А5, они всегда шире. Здесь плотность 175 грамм, я его брала как для того, чтобы использовать крафт бумагу, но она оказалась очень скользкая, гладкая и немного другого цвета, чем крафт бумаги я привыкла, более коричневой, а это такая более красная. Но так или иначе к любым материалам привыкаешь, хоть и не с первого раза. Здесь у меня скетчбук для смешанных техник, он 160 грамм. Бумага, я рассчитывала, что она будет более такая молочного цвета жженой кости, извините, цвета слоновой кости, а получилось, что она такое более белая. Хотя многие были в отзывах недовольны, я покупала это на Амазоне, и писали: ой, она желтоватая. Я думаю, ну как раз то, что мне нужно. Они, наверное, исправили партию и сделали ее белой, как было написано изначально. Ну что ж, вот, по поводу материалов. Я была в отпуске 2 недели, до этого еще готовилась. Мы ездили с семьей в Германию. И там я купила то, чего мне не хватало. Я вижу, что у меня заканчивается. В Израиле эти краски не продают. И не продают еще, конечно же, к ним сменные кюветы. Поэтому пришлось там заехать по дороге в магазин, купить вот это. И на пробу я взяла себе шминки, студенческую линию. Я уже чувствую, что она гораздо хуже, чем все, что у меня есть. Лично для меня. Но это тоже, как я изначально сказала, к любому материалу привыкаешь, понимаешь его слабые и сильные стороны для тебя лично. Поэтому все это в процессе узнавания. Также я купила себе кювету Пеликан, но она сущие копейки, конечно, стоит. Это детские краски. Они похожи на карандаш, эту гуашь. Это как плотная акварель. Есть разбеленные цвета. И можно пользоваться вполне иллюстратором. Что касается профессионального художника, это не для профессиональных художников, это больше для студентов, детей, иллюстраторов, которые сканируют свои работы и, по сути, там мало их продают. Из-за того, что в этих красках нет цветостойкости. Так, я проверяю идет ли запись. Так. За это время, пока меня не было, конечно же, моя палитра, которая корейская, не будем рекламировать название, полностью в ней высохли краски окончательно, но этого и следовало ожидать. У меня она всегда, краски в ней подсыхали. Муж мне сделал доброе дело, положил силикон вот сюда под эту резинку, и она стала плотнее закрываться, но тем не менее краска высыхает быстро. Через 2 недели у меня было здесь все растресканное. Ну, можно пользоваться.
Вот это меня приятно удивило. Я уже как-то говорила в каком-то обзоре, что лучше простой коробки ничто не сохраняет свежесть краски. Это у меня здесь внутри краска сакура, постерные цвета, они похожи на гуашь. Тоже не художественная, это для иллюстраторов краска, для дизайнеров, потому что у нее нет цветостойкости. Положила я в такую палитру маленькую из-под киевских красок. В общем-то, довольна очень, тем, что это у меня не высохло за 2 недели. Еще у меня есть новая коробка для хранения красок. Это просто для того, чтобы делать лед. Кладешь в воду, и она остывает скажите, в холодильнике. Сюда я положила просто белила из этого набора, потому что набор у меня пришел полностью. Да, вернусь к тому, что это чудесная, отличная штука для хранения красок. Они у меня тоже не высохли целиком. Я потом сбрызгивала водой, но краски не окаменели, как в той палитре корейской. Краски я заказывала из Амазона. Там единственный продавец. И они не упаковали мне краски. Мне пришло все разбитое. Отсюда я вытащила из белил все, что смогла вытащить, положила в эту палитру. Остальное было надбитое. Но менять краски я не стала, потому что как только я не могла выдержать, я их очень ждала. И когда я их открыла, раз уж баночки там не были изначально герметизированно закрыты, герметично, извините, закрыты, я немножко себе отложила в палитру. Как только я их попробовала, я поняла, что я ничего менять не хочу. Я хочу ими пользоваться прямо сейчас. И ждать 2 недели, пока мне пришлют взамен новый набор, совсем не хочу. Так что то, что есть, на том спасибо. Очень довольна красками, недовольна доставкой. Что у меня тут есть? Какие у меня здесь опусы с разными красками. Давайте полистаем. Прежде всего, как я уже сказала, у меня есть такая штука. Я боюсь почему-то первого листа, может быть, последний тоже я не стану на нем писать. Ну, так оставляю на сладкое. Может быть, потом вернусь и закончу его, первую страницу. Так как они были очень гладкие, я первым делом уже здесь акриловая краска, я ей прошлась и по ней писала. Здесь гуашевая краска. То есть я пыталась адаптировать под свои условия бумагу. Написано, это просто было гуашью. Сюда уберу. Мешала. Это сухой кистью пробовала, поэтому по этой фактуре писать. Сейчас я проверю, как в листе сидит. Вот, отлично. Неудачная я, неудачные не выдергиваю, не выбрасываю. Всегда можно использовать другую, извините, другую сторону, обратную. Такие апрельские рваные работы. Здесь гуашь разных, разной фактуры, разная гуашь. Что интересно, я прошлась
по этой работе с обратной стороны утюгом, чтобы выровнять лист. И получилось у меня, как будто я блеск добавила. Видите, она? Не знаю, видно ли на камере, да или нет. Блестит. Одна из красок — это Таллинс краска. Она от нагревания кристаллизировалась и получился такой блеск. Таллинс профессиональная. Это тоже гуашь с использованием Neocolor 2. По моей фотографии писала. Здесь я пробовала разные ручки, фломастеры, какой-то Рим другой по фотографиям, по своим. Даже не помню, какая гуашь. Здесь то же самое. Здесь большой красный фломастер я использовала. И потом, видите, тут много штрихов. Потом уже сверху записывала гуашью. Это может быть техника удобная для пленэрных работ. Здесь просто фиолетовый с зеленым, без всякой особой темы. Здесь взяла все зеленые, какие мне было интересно сочетать, потому что этот более холодный, этот теплее, этот теплый, светло-желтый. Мне это более удобно положить. Вот. Такая река, тоже по какой-то фотографии, с использованием разного направления. Здесь мне было интересно толстой кистью, какие у меня тут вот такие щетинистые, в разные стороны писать. А потом уже тонкой линией добавляла, тонкой кистью добавляла какие-то. Вот у меня любимая соболиная кисть. И добавляю тонкие детали.